cancel. Сегодня мы затронем такую серьезную тему, как храп, потому что... Я забыл, что говорить, блядь. Эта ебаная шлюха заебала храпеть. Еха, проверь, братуха, чтобы она больше не храпела здесь нахуй. Пошла в пизду, дура, не храпи здесь, блядь. Я спать хочу, нахуй. Вот, в принципе, что говорит наш эксперт. Вот он, кстати. Илья. Эксперт, пизда. Вот, да, правильно он все сказал. Это был эксперт. Сейчас мы увидим пизду непосредственно. Смотрим, дорогие. Мне кажется... Мне кажется, вы сами во всем убедились. Как бы... Я считаю, что надо искоренять таких шлюх, как бы, которые, блядь, храпят вот так. А что ты нахуй вообще так делаешь? Смотри.